противостоим абсолютному сатанизму. И поэтому сейчас Русь пробуждается. Поэтому каждый, который чувствует в себе силы, понимание, осознание, может сделать свой выбор. 117. Набираешь номер. 117. И вливаешься в ряды своих. Идешь защищать Родину. Это война. Катри нам обійвів запад, Это война. війна цікаво. А сам то чого досі в студії, чи не відчуває в собі ось всі ті сили, про які щойно ляпнув? Ну, ті, які допомогли б зробити свідомий і правильний вибір. Тим не менше, ми ж то знаємо, що насправді усі ці путінські посіпаки тільки й можуть це те, що трясти язиками. Ну і звісно, брязкати зброєю в студії. А ще брехати можуть та спотворювати правду. Хоча ось тут таке зроблю поправочку, бо останнім часом багато важливої і головне правдивої місцями інформації рупорам Путіна не вдається приховати. Тож на головних телевізійних шоу федерації звучать кричущі зізнання від благодаря тому, що сьогоднішня учетна ставка, вона зашкалює, вона розрушительна і для производства. и для потребления. Но это же факты. Сегодня мы имеем двузначные сокращения темпов роста обрабатывающей промышленности. Слушай, если мы недавно гордились, что там были двузначные темпы роста, сегодня мы наблюдаем, к сожалению, сокращение. В строительной отрасли мы наблюдаем сокращение. А это квартиры, это призывы нашего президента к обеспечению, к увеличению рождаемости в семьях. А это квартиры это место, где могли бы рождаться эти новые дети. Но это все как бы последствия. Вот доставка. У нас огромное количество да. доставщиков, которые и самые высокие зарплаты, и перекупать. Угу, Нет, да. товарищи, дорогие. Ситуация такая, пешком придется ходить в, в магазин. магазин. Ну что делать? Вот. Таксисты. Огромное количество. Остановиться сейчас и понять, что либо мы... Э, как бы продолжаем в этой логике, когда у нас некому работать на заводах, некому обеспечивать нашу внутреннюю, вообще в агропромышленном комплексе, и так далее. Елена и мы правда. будем просто заниматься обслуживанием, Я... либо кстати, не закончить, ja, либо мы все-таки первое это острый мобилизационный сценарий, второе. Мы хотим, не хотим, нам придется заниматься производительностью труда. Сегодня Доставку запрещаем. Станку. Идите иди а к станку. Дальше, да не когда они у нас появляются курьеры, солдаты, я же говорю острый мобилизационный и сценарий. сразу же это будет стоить. Сколько для потребителя? Не важно, сколько это стоит. Просто должны понимать, что когда у нас так. некому выполнять гособоронзаказ, можно продолжать развозить нет, пиццу в редакцию. Нет, О том, что будет проблема кадров, мы говорим. Говорили уже несколько, пять подряд. Согласен. Сейчас я даже согласен с тем, это. что курьеров, наверное, очень много, но и дальше острая то, что вы сказали для меня было Эту был, фазу это, надо откровение. прожить, надо понять да. и принять решение. Давайте, да. именно да. поэтому. Так... Ось вам и факты. Хотя бункерна потвора продовжує продолжает що что сейчас экономика России растает хорошими темпами. Бо більше Путин вчера, навіть назвал войну против Украины головною умовою экономического развития России. Як вам. Укрепление экономической базы для успешного завершения специальной военной операции. это, как не раз уже говорил, главное, основное условие для реализации долгосрочных планов развития России. И пока кривавый очельник несе такую ахинею, его посипаки хотят, чтобы взросла не только экономика Федерации, но и количество масштабных комбинованных атак по Украине. Ну и вот так, приміром, пропагандисти пропагандисты Мардан и Ходоренок прокомментовали вчерашнюю российскую атаку по Украине. Прямо сейчас продолжается массированная ракетная атака наших доблестных ВКС по Украине, по объектам на территории Украины. Давненько не было. Как пишут всякие злые люди, что аж визжат, да, они особо не визжат, они беспокоятся, тревожатся. Скажите, пожалуйста, э от чего зависит э вот э такая периодичность э массовых ракетных обстрелов? Э то есть последний обстрел, но ну, мне кажется, был больше месяца назад. Ну, такой вот на что все обратили внимание. Опять-таки, <соспитут> чтобы удар. Вот я-то употреблю тут такое слово, был бы убедительным, но необходимо подготовить определенное количество средств поражения. Это и крылатых ракет, и беспилотных летательных аппаратов, и ракет к оперативно-тактическим ракетным комплексам. То есть на это тоже необходимо время для подготовки. И вот когда все эти проблемы решены. То и получается, ну, скажем так, массированный удар. В общем-то, его планирование, организация, ну, скажем так, это ну, не самое простое дело. Угу, угу. Ладно, будем, будем ждать результатов. Хотя, конечно, надо отдать должное на Украине очень быстро развернули работающую систему военной цензуры. И вот то, что мы наблюдали первые несколько месяцев, когда публиковались результаты прилетов, то есть вот более двух лет ничего подобного нет. Очень редко что вываливается в паблик тоже по необъяснимым причем причинам. Ну, посмотрим. А я бы хотел, бы, чтобы мы сегодня подробно поговорили о ходе нашего наступления Як бачите, їм подобається дивитися, як ми страждаємо. Але якщо ви звернули увагу, то Хадарьонок в цьому ефірі Мардана визнає, що часу, то на підготовку масованих ударів росіянам тепер треба більше. Знаєте, це теж свідчить про те, що не все так добре і зі зброєю в росіян, вірніше з її запасами. В Свою чергу Мардан, якщо теж помітили, скаржиться на те, що українці чомусь останнім часом не публікують. Фото з наслідками прильотів ну чи, хоча б фото з роботою ППО. Тож, українці, наша згуртованість нам допомагає, наша обізнаність і обережність нас рятує. Не забувайте про це, як і про те, що у росіян вже ось кілька днів поспіль буквально підгорає від новини про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із Росією. З цього переводу вже висловився навіть глава Чечні Рамзан Кадиров. Так. Это так. маразм да, ну, это, Даже шайтан не может придумать такого, он да, не только человек там. Это вот из-за этого их надо уничтожать, у да, них нет веры, да, у них нет ничего связанного с человеком, да, поэтому они, они ни о чем не думают. Да, поэтому вот, им дали такую задачу, да, поставили их не хозяева там. Да, Сделать так, чтобы вот, ухудшить состояние да, России, да, чтобы у Запада свои интересы. А эти да, украинские там, шайтаны, которые исп, исп, исполняют там, и, они безбожники. Да, и с ним вести переговоры, с ним вести о чем-то разговоры, это... Я взагалі не считаю, не віжу, та да, Байден говорить, да, не надало. Ой, ну все як завжди: Дон-Дон-Дон, мечня про господарів України та згадка про Захід. Але було тут і зізнання. Кадиров заявив, що не хоче це все залишити так, як є, ну а хоче закінчити це все раз. І назавжди. Ну а так як він додав, що такі сусіди, як Україна. Чи то йому, чи то комусь там, я так і не зрозуміла, кому не потрібні, то цілком зрозуміло одне. Він теж хоче знищити Україну. Нам не нужен досід в регіону. Зачем нам он нужен любої римляні, которі до да, на нас до да, обіднів до да, своїх усілі з да, тон западом сіль з Європи? Ч нам. закончить. Да, он. столько погибших, столько раненых, столько потраченных средств. Я не хочу да, он так оставить этот да, он. И не хочу да, он остановить на, на, на каком-то этапе. Там. Да. Я хочу закончить это да, он. Раз и навсегда. Да, он.